специально ОБЖ, значит, у меня просто двое друзей, вот здесь один себе сломал ногу, другой лодыжку вывихнул. Когда вы спрыгиваете с катера, вот, пожалуйста, поставьте сумку вот сюда вот, или ношу свою поставьте сюда, потом спрыгивайте, вот так вот, и потом берите сумку, тогда ноги будут целые. Вот такие интересные моменты тоже случаются. Оказывается, люди прям на лодках с козами ездят. Интересно, корову можно передавать? Собака рядом стоит, вообще никуда не уходит, даже без поводка, по-моему. Дрессированная коза. Я бы все хотел такую. Ну вот я несколько дней назад ехал из города туда, когда был сильный ветер. Такой прям. И, наверное, это была последняя лодка, которая плыла ну, вообще по Волге. А потом уже вечером я домой приплыл, смотрю вот в группах там. Не плаваем пока, не ходили, не ходим. Вы же не плаваете, а ходите, правильно? Да. Не ходим. Вот, Саш, хотел спросить, а вообще это вот сильная проблема вот эта вот половодье? Как-то вроде ничего страшного, да? Просто приставать к берегу, да, наверное, тяжело? Да, это изменяется просто местоположение прибытия катеров из-за прихода воды. Ну и временно как бы неудобство создает из-за того, что мы не можем оборудованные причалы держать в это время. Поэтому приходится вот. Но мы на это время вызываем матросов и дополнительных людей, чтобы помогали людям выходить, заходить. Ну, на самом деле, это природная такая тема, тут вариантов нет, от нее никуда не денешься. Слушай, а вот про волну, вот про это, мне так интересно стало. Я тут почитал, у нас, оказывается, волна на Волге опаснее, чем морская. Когда вот большая волна идет, и какая-то такая, которые что морские, стоят в портах, не выплывают на Волге. Да, я вот лично в шторма бывал, значит, прокатиться. Вот, что могу сказать, у нас вот за Белугой расположение такое, что за Белугой почему-то в 200 метрах, буквально не середина Волги, там волна гораздо больше, чем в остальных местах. Наверное, это связано с глубиной или с течением как-то. И вообще географическое положение вот переправ. Именно вот природное расположение. Короче, ветер, который общем, поднимает волну. Да, ветер против течения, когда дует, он подувает волну, которую в основном, когда мы встаем, да, это когда ветер против течения. Вот. Но у нас удачно так складывается, что он нам, когда мы идем обратно, дует в спину и как бы им в лицо, и поэтому им гораздо тяжелее против волны справиться, еще против ветра, а нам как бы ветер подгоняет. И зимой то же самое происходит. Ледоход идет, когда в проран утыкаются, значит, большие поля, все образуется торосовое поле, и из-за этого встает речной вокзал. А в других местах, допустим, напротив 9-й просеки, Волга всегда ровная, всегда стоит. То есть там ровный, тут ровный. Ну, вот такие вот интересные подробности. А то я все говорю, что пользуются Самарсом, у них там телевизоры для детей, а они, оказывается, вон что тут изучают. Такое природное явление, как волна, куда поднимается. Молодцы. Пить не буду. Мужа лошадей ставите, вы говорите вам? На своего мужчина, а теперь на меня. Я на коне. Боже мой! Один-один.
Заовражье, уважаемые мои подписчики. И сегодня вы присутствуете при очень памятном моменте. Я становлюсь инструктором по верховой езде, по лошадиному спорту. Так что вот так вот. Каждый год новая профессия, пожалуйста. В прошлом году экскурсовод-проводник, в этом году то же самое, но еще вот и инструктор. Может, и еще что-нибудь освою. Тут, знаете ли... Вот я себя сегодня вообще чувствую самым крутым в мире человеком. Прям вот на вершине мира. Да. И гром тоже. Мне кажется, это очень эффектно вот так вот гулять с лошадью. Вот он у меня на поводке как будто это... Чомбур? Чомбур? Чомбур это. Вот в чомбуре он у меня, на чомбуре. И мы вот ходим, гуляем с конем. По горам вдвоем. Это можно ощутить, вот эти вот эмоции, только вот у нас в Тарновом, мне кажется. Я больше нигде с этим не сталкивался, и не потому, что я здесь живу, а потому что действительно нигде такого не было. Не так ли, Юлия Александровна? Согласна.